Граница. Так тихо, как в камере депривации Джона Лили. Так темно, как в ночь творения. Так однородно, что не различишь границы между своим телом и средой. Ты ли весь этот бассейн? Или он ты? Тело исчезло, и все заполнено одной собой. Ничего не болит и не тревожит. Мысли спокойны, да и есть ли? Они как бы растеклись по телу внутри, направившись к стопам и пальцам рук, а затем по периметру бассейна и вытекли у него. Безбарьерная среда – это счастливый человек, чье сердце вдруг наполнилось любовью, а затем и исчезло, как будто излилось в этот неведомый бассейн. И как же теперь найти его в нем? И нужно ли? Как нащупать и увидеть эти новые границы? Границы.